Польша кардинально меняет свое миграционное законодательство и обещает поднять минимальную зарплату. Максимально ищется причина для отказа. Здравствуйте! Последнее время в украинской прессе много появляется статей на тему «Польша кардинально меняет свое миграционное законодательство и почему-то обязательно добавляется, что зарабичанам пора собирать чемоданы». При этом совершенно вольно обращаются со словами заместителя директора департамента по труду, образованию и социальной политике Польши Мирослава Пшевозника. Ну, в этом видео будем разбирать, что на самом деле происходит. Ну и напоминаю про правила 24 часов. Первые 24 часа после выхода видео на канале на все вопросы отвечаю я. Поэтому желающие общаться, давайте пообщаемся, будет интересно. Итак, сначала, что пишет пресса украинская? Пресса украинская, например, знаю, а есть такое замечательное издание, как раз оно и пишет о том, что заработчикам надо собирать чемоданы, указывают на то, что поляки основываются почему-то на двух принципах. Принцип циркуляции трудовых мигрантов и принцип защиты польского рынка труда, что якобы в Польше много своих безработных. На самом деле это не совсем так. Остальная украинская пресса пишет более объемно и, так сказать, более правдиво на эту тему. Но это можно для общего развития почитать украинскую прессу. Гораздо интереснее, что пишет по этому поводу пресса польская. Ну, в польской прессе дают гораздо больше принципов, на которых будет основываться этот закон. Первый, действительно, это цикличность, так сказать, обращения трудовых резервов, да, то есть одни приезжают, другие уезжают, это тех, кто, так сказать, краткосрочно прибывает именно на заработки. Второй принцип, который поляки хотят воплотить в жизнь, это возвращение поляков с востока и запада. С востока, естественно, имеется в виду поляков по национальности, которые будут возвращаться, по мнению Польши, из Украины, Беларуси, Казахстана, там ну и из других стран, из Российской Федерации, тех, у кого есть происхождение и кто поляк по национальности. С Запада, конечно, это возвращение польских, в свою очередь, зарабичан, которые в большом количестве осели в Германии, в Англии, там, в Швейцарии и так далее. Третий принцип интеграция и ассимиляция тех, кто. В основном это, конечно, касается квалифицированных кадров, поляки отмечают: тех, кто приехал на заработки в Польше, остался там работать надолго и кто хочет уже остаться в Польше, навсегда жить. Еще один принцип, который поляки совершенно четко заявляют, это никакой мультикультурности. Не знаю, хорошо это или плохо, но в отличие от всей остальной Европы, поляки мультикультурность поддерживать на государственном уровне не собираются. Не будет никакой государственной поддержки, там, ни э, исламу, допустим, ни индуизму, ни чему-то еще. То есть, пожалуйста, создавайте свои общины, но все за свой счет и все э, как бы у себя, да. Э, государство это поддерживать не собирается никак. Ну и, естественно, э, совершенно нормальный принцип, э, безопасность в сфере миграции, э, отслеживание, кто мигрирует, как мигрирует, нет ли среди них там опасных элементов и так далее, то есть нормальная э, политика защиты государства при миграции. Здесь ничего плохого я не вижу. Э, также польская пресса отмечает в связи вот э, с этим вопросом, потому что он, у поляков четко э, связывается с миграцией, э, именно трудовой миграцией, что впервые за долгое время э, в 2020 году рабо количество рабочих мест сокращается. По сравнению с 2019 годом их будет на 5,4% меньше. Вот, чем в 2019 году. Да? То есть такого не было уже давно, хотя на самом деле все не так плохо и рабочих мест вакантных в Польше в 2020 году поляки опять-таки насчитывают 149 тысяч. В то же время в Польше увеличена в 2020 году минимальная зарплата. Теперь она составляет 2600 злотых брутто, ну либо 17 злотых в час. Минимально это даже больше, чем планировалось, потому что планировалось повышение на 2450 злотых, но окончательно утвердили именно такую цифру. Более того, до конца 2020 года правительство обещает поднять минимальную зарплату до 3000 злотых. Но даже скачок тот, который имеется на сегодняшний день, это поднятие зарплаты на 15,6%, что достаточно много. Раньше поднималось на 2-3-5%. Также польская пресса отмечает такую тенденцию, прогноз, так сказать, что в 2020 году украинцев впервые с 2014 года приедет на 20% меньше, чем в предыдущем. То есть в 2020 году украинцев приедет меньше, чем в 2019. Такое происходит действительно впервые. И э, Андрей Кубишак, э, эксперт из экономического Польского э, института, э, по этому поводу делает очень интересные критические замечания, что в Украине улучшается экономика, и это очень плохо для Польши и польских э, производителей и работодателей. <звык> Польские эксперты также отмечают э, тенденцию о изменении краткосрочной тенденции к долгосрочной. Что имеется в виду? Что в процентном отношении все меньше людей хотят работать краткосрочно и все больше подается на карту побыту там или пытаются каким-то другим образом задержаться подольше. Ну, вы это и без меня прекрасно знаете. Те, кто живут в Польше, что уже сейчас завалены заявлениями на получение карт по быту, поэтому тут ситуация ясна. Эксперты также указывают на стран конкурентов в Польше. В свое время, вы помните, в прошлом году Польша была очень озадачена э, тем, что Германия собирается открывать свой рынок, ну и также указывают на Чехию как страну конкурента по привлечению заработной силы. Но после изучения э, немецкого законодательства поляки совершенно успокоились по этому поводу, потому что, по их опять-таки, подсчетам, э, для э, того, чтобы работать в Германии, этим требованиям будет соответствовать не более 7,6% процента украинцев, работающих в Польше. Главный затык здесь, конечно, хор... язык, хорошее знание языка, ну и подтверждение своей высокой квалификации. Потому что в Польше, например, это не требуется, и можно работать просто по договоренности с работодателем. То есть главное, чтобы устраивали работодателя. Чехия, несмотря на то, что она там удвоила э, квоту э, для привлечения рабочей силы с Украины. Все это количество всего лишь 40 тысяч человек. По сравнению с миллионом как минимум наших людей, которые работают в Польше, ну это в общем капля в море, конечно, поэтому здесь Чехия не конкурент. Ну теперь обращаясь, можно сказать, к предыдущему видео, да, за которое там меня очень много критиковали и все остальное, что же про это пишет польская пресса? Очень сильно критикуют нынешнее правительство и правящую партию ПИС и ее политику именно в миграционном вопросе. Потому что здесь, как говорится, два дятла в голове. С одной стороны, так сказать, в эфир и в массовое сознание поляков внедряется вопрос «Польша для поляков». Да? Вот то же самое, никакой мультикультурности, украинские зарабечания это зло там и все остальное. В то же время, прекрасно осознавая то, что без тех же зарабечан, польская экономика не справится и украинцев уже не хватает, что тоже отмечают поляки в прессе, официально разрешается трудовая миграция из стран Востока, так скажем. Да, привлекается там Индия, привлекается там Пакистан, рассматривается Малайзия, там еще что-то и так далее. То есть это уже даже не восточноевропейская миграция, а миграция с Востока. То есть по факту происходит одно, а в головы людям вкладывается совершенно другое, и за это очень критикуется польской прессой сам подход, сама политика, зачем надо вот такое вот раздвоение. Совершенно неясно, потому что из этого вытекает очень много вопросов. И спину могут оплевать в общественном транспорте индийцам, там, и, и путают тех индийцев, пакистанцев, и все морут нет исламу, там, велосипед могут забрать у этих несчастных, там, которые что-то развозят. На самом деле очень много людей приезжает, приезжают в том числе людей, которые действительно нужны Польше, а вот легализироваться у них возникают проблемы. Об этом тоже пишет польская пресса. И о затяжках с рассмотрениями прошения на карт побуту. Кстати, пишут про то же Мазовецкое воеводство, что если раньше чиновники относились доброжелательно и э, если чего-то в документах не хватает или срок какого-то документа закончился об этом обязательно сообщали с просьбой донести то сейчас наоборот максимально ищется причина для отказа иногда даже надуманная для того чтобы по карте отказать Эту тенденцию отмечаю не только я, уж простите, но и польская пресса. Ну и Ассоциация польских работодателей, вот это вот основной, так сказать, источник борьбы вот с, с этим всем злом, потому что работодателям действительно нужна рабочая сила, которая будет работать хорошо и вовремя, а не когда вздумается чиновником. Они настаивают вообще на том, чтобы э, все решение вот этих вот вопросов и разрешение на доступ к рынку труда там и все остальное, связанное, так сказать, с рынком труда, э, этим занимался экономический отдел правительства, а не МВД или э, воеводские офисы, которым уже накопилось столько претензий, что они уже и в прессу-то не помещаются. Работодатели настаивают и настаивают очень плотно на том, чтобы вот это вот отвлеченный э, доступ к рынку труда, там освещение, да, оно было не кратковременным, полугодовым, а было хотя бы 12 месяцев в год, а еще лучше 18. В общем, э, Серьезными экспертами польскими вопрос миграции рассматривается в таком ключе. То есть те, кто едут на заработки, это один поток мигрантов. Надо максимально упростить им доступ к рынку труда и все остальное, но эта миграция должна быть краткосрочной либо среднесрочной. И есть, так сказать, вторая волна миграции. Это специалисты, это те, кто действительно нужен польскому рынку труда, так сказать, надолго им надо максимально упрощать и поощрять их желание оставаться в Польше надолго. Так что, в общем, тенденции с Польши становятся похожими на европейские. Коротко приезжайте, работайте, пожалуйста. Кто хочет длительно оставаться, тоже можно, но вы должны доказать свою полезность и свою квалификацию. В общем, ничего здесь нового нет. Просто в Польше это все происходит гораздо проще. Будем надеяться, что это так и будет оставаться. Пока же ситуация по факту не меняется. Все как было, так и осталось. Сроки рассмотрения, к сожалению, затянуты. Дай бог вам уложиться в полгода. Я говорю сейчас ситуацию по Мазовецкому воеводству. А по-хорошему 9-10 месяцев ожидания на получение карты. И, к сожалению, становится нормой. Также по-прежнему рассматривают очень внимательно чиновники документы, иногда даже слишком внимательно. Вот то, кстати, о чем было в прошлое видео и что опять меня закидали там комментариями по этому поводу, очень внимательно сейчас относятся к документам работодателей. При малейшей проблеме незданные отчеты, неуплаченные налоги, любая конфликтная ситуация с администрацией у предприятия влечет за собой отказ по карте эта ситуация никуда не делась и она продолжается. Конечно, если у вас с документами все в порядке и у фирмы, на которой вы работаете, от которой подаетесь, тоже все хорошо, вы карту получите. Единственное, тут еще есть ремарка, что смотрите внимательно, пожалуйста, за своей страховкой, ее действием, время действия, да, и за вашим договором аренды, если вы снимаете квартиру. Потому что чиновники сейчас действительно не собираются предупреждать, что у вас что-то закончилось. Это только ваша проблема. Если что-то закончилось, и вы знаете, Лучше донесите сами, так будет проще прежде всего вам. Поэтому те, кто выбрали замечательную страну в Польше, в ней живут, в ней находятся или собираются туда ехать, не самая плохая страна, похожа на нас, да, там хорошо, легко можно прижиться и можно хорошо себя чувствовать. Поэтому не буду совершенно отговаривать от Польши, все в порядке там. Нюансы есть, но с ними можно бороться и нужно. Поэтому подходите к вопросу с умом, иммигрируйте с умом. Всего хорошего, удачи. Цикличная политика рабочей цикличная. Что это было? Язык устал.